Всех приветствую! У меня на канале давно не было ролика с выводом денег из компании Tyrus. То есть мы много говорим о том, что мы зарабатываем, мы много говорим о том, что наши чеки, они большие, но не было давно подтверждения этим словам. Итак, симпатичная радость, чек вчера, 19 февраля, сегодня 20. Итак, сейчас покажу, как очень легко и просто выводятся деньги точнее бонусы, деньги, да, чеки из кабинета компании Tyrus. Заработаны, где заработаны? Конечно же, в лицензиях. В основном маркетинге, в данном случае это был переход в 9-е колечко лицензии Easy, которая начиналась с $10. На самом деле, это к вопросу, насколько вообще реально зарабатывать в интернете. Ребята, маркетинг, в котором можно, начав с $10, зарабатывать вот такие цифры. Я работаю в компании с самого основания, с декабря 2016 года. И да, заработано намного больше вот этим кабинетом, а я работаю 3 кабинетами, у меня двигаются в системе 3 кабинета. И это вот один из 3 кабинетов, вот этим кабинетом за все время заработано $30,5 тысяч. И я думаю, просто вот в той лицензии, а у нас их 4 в основном маркетинге, вот в первой лицензии за $10 в этой программе начало движение, и вот сейчас чек $3000. И я считаю, что это стоит поработать. Но вот те чеки, которые мы получаем, они действительно достойные. И действительно те цели, которые мы ставим, мы их достигаем. И нам компания Tyrus в этом помогает. Ну что, поехали. Итак, это у меня раздел «Финансы». Я уже открыла его. Здесь у нас есть раздел «Вывод средств». Все просто. Нужно написать номер кошелька Perfect Money, потому что сейчас платежная система именно Perfect Money у нас действует в кабинете. Совсем скоро стартует новая платежная система от компании Tyrus PayStar. Во второе окошечко мы напишем сумму. Я не буду всю цифру выводить, мне она сейчас не нужна. Наши кабинеты защищены хорошо, тем более есть финансовый пароль. Ну и третья клеточка — это как раз финансовый пароль. Ну что, делаем, да? Я вывожу $300. Насколько быстро, сейчас увидим. И финансовый пароль. Естественно, я всю эту информацию замазываю, потому что потом я наверняка уверена, будут комментарии, что вот вы замазали, а значит это вот не все правда. Друзья, это на самом деле так. Приходите, попробуйте и сами все увидите. Нажимаю кнопку «Вывод». Но прежде чем нажать, давайте все-таки перейдем в мой кошелек Perfect Money и показываю. У меня сейчас на балансе $3.34. Обновляю страницу. Ждем, когда именно кошелек обновится. Вот, обновилась страница Perfect Money, $3.34. Я возвращаюсь в кабинет, в раздел «Финансы» и нажимаю кнопку «Вывод». Засекаю время 21 час 27 минут, 20 февраля. Нажимаю «Вывод». Страница прогружается. Ждем. Вывод успешно совершен. У меня на балансе осталось $2700. 21 час 27 минут. Переходим в Perfect Money, обновляем. Вот он. Вот они, деньги. 1 секунда, и деньги у вас на кошельке. Нет никаких ни правил, ни квалификаций, ни условий. Так что, друзья, присоединяйтесь, стартуйте вместе с нами, работайте вместе с нами, компания Tyrus, зарабатывайте вот такие чеки.